Простая манка, а рецепты будут выпрашивать все. Манку выбирайте чистенькую и светлую, чтобы в ней не было мусора. Нам нужен всего 1 стакан манной крупы, это где-то 180 грамм. В манку высыпаем 10 грамм разрыхлителя и немного ванильного сахара для аромата. Хорошенько все перемешиваем. Теперь в чистую емкость разбиваем 1 яйцо комнатной температуры. Добавляем 3 столовые ложки сахара и немного соли. Хорошенько венчиком взбиваем до пышной массы, буквально пару минут. Можно взбить и обычной вилкой, если нет венчика, тоже все отлично получится. Выливаем стакан молока, стакан у меня 250 грамм, и пару раз еще раз перемешиваем венчиком. Еще нам понадобится какао. Можно делать и без него, но если любите шоколадные десерты, тогда очень рекомендую. Нужно всего 3 столовые ложки. Выбирайте темный какао насыщенного цвета, жирностью не менее 20%. В емкость с яично-молочной смесью нужно просеять манку. Я для этого беру обычное мелкое сито. И теперь какао. Это будет фантастически вкусно. Очень полюбила этот пирог за его быстроту и простые продукты. Теперь берем венчик и хорошенько перемешиваем все ингредиенты до однородного состояния. Это делается очень быстро и абсолютно несложно. Даже обычной вилкой или ложкой можно все перемешать. Главное, чтобы сухие продукты, манка и какао, полностью растворились в яично-молочной смеси. И, конечно же, все должно быть без комочков. Аромат на кухне просто супер шоколадный. Осталось еще совсем чуть-чуть. Вот такая вот масса у нас должна получиться. Оставляем теперь все это примерно минут на 10, чтобы манка хорошо набухла. Берем емкость для выпекания. Можно взять абсолютно любую. На дно я выстилаю пергамент по размеру формы, а бока смажу сливочным маслом. Так и легче будет доставать наш манник, и получится хрустящая корочка по всему периметру пирога. Когда тесто уже достаточно постояло, выливаем его в подготовленную форму. Форму заполняйте наполовину, так как тесто будет увеличиваться в процессе приготовления. Разравниваем аккуратно ложкой и отправляем в разогретую до 180 градусов духовку на 30-35 минут. Это самое сложное – дождаться, пока приготовится, но это того стоит. А пока приготовим пропитку. В сотейник выливаем воду, ставим на огонь и добавляем 2 столовые ложки какао-порошка. Хорошенько сразу интенсивно перемешиваем, чтобы какао полностью растворилось в воде и получилась однородная масса. Как только какао растворилось, высыпаем сахар и опять перемешиваем, доводя массу до закипания. Буквально минутку держим на огне после закипания и убираем. Переливаем в емкость и даем остыть. Можно сделать любую пропитку, просто воду с сахаром, молоко с сахаром. Все зависит только от вашего желания. Готовый пирог достаем и проверяем готовность деревянной шпажкой. Она должна быть сухой. Теперь пирог нужно пропитать сразу же еще горячим нашей пропиткой. По чуть-чуть ложкой или кисточкой, как кому удобнее, распределяем пропитку по всему пирогу, так чтобы сироп максимально проник во все места. Даем пирогу настояться и впитать в себя весь сироп.
Теперь разведем дрожжи. В небольшую емкость наливаем 200 мл теплой воды, примерно градусов 38-39. Добавляем столовую ложку сахара и хорошо перемешиваем, чтобы сахар полностью растворился в воде. Когда вода станет прозрачной и на дне емкости уже не останется крупинок, высыпаем сухие быстродействующие дрожжи и хорошенько перемешиваем. В итоге у нас должна получиться однородная водичка, без комочков. Убираем емкость в сторону и оставляем минут на 5-7, чтобы наши дрожжи проснулись. Тесто здесь очень интересное, нужны и дрожжи, и разрыхлитель. Именно он ускорит процесс, и наше дрожжевое тесто не будет долго подходить. И главное, не будет ощущаться запах дрожжей. Наши дрожжи уже начали работать. Видите, какая густая масса образовалась на поверхности? Хорошо перемешиваем и по чуть-чуть будем вводить нашу манную смесь. Высыпаем пару ложечек и перемешиваем. Можно венчиком, можно блендером с насадкой для взбивания, как у меня. Перемешивать нужно все очень хорошо, чтобы не было комочков и тесто стало однородной консистенции. Теперь возьмем емкость побольше, выливаем теплую до 38 градусов воду 500 мл и выливаем наши дрожжи с манной смесью. Хорошо все перемешиваем и будем сейчас вводить оставшуюся манно-мучную смесь. Можно, конечно, все смешать сразу, но так тесто у вас будет не таким воздушным и не таким пористым. Поэтому рекомендую потратить буквально на 5 минут больше и получить великолепное тесто. Когда вы постепенно вводите муку, постоянно взбивая, комочки не успевают образовываться и тесто получается очень нежным. Вот такое вот, видите? Оно получилось довольно-таки жидким и рука сразу тянется к муке. Но этого делать не нужно. Накрываем нашу емкость пищевой пленкой и оставляем минут на 10. А пока можно убрать на кухне и накрыть на стол. Все, наше тесто уже постояло. Открываем пленку. Тесто хорошо увеличилось в объеме. Посмотрите, что там происходит. Магия! И теперь нам нужно аккуратно перемешать тесто ложкой, чтобы масса была однородной и без пены. Она образовалась от работы дрожжей и разрыхлителя. Вот такое вот тесто у нас должно получиться. Жидкое и со множеством пузырьков на поверхности. Это означает, что вы все сделали правильно и тесто получилось просто идеальным. Если его не трогать, можно увидеть, какое оно живое и как быстро работают дрожжи. Тесто готово к работе, когда на нем появились небольшие равномерные мелкие пузырьки, и оно активно растет. Но самое главное, его не передержать. Долго стоять ему нельзя, поэтому сразу отправляем жарить. Сковородку с антипригарным покрытием ставим на огонь, но сильно ее разогревать не нужно. Смажем немного кокосовым маслом поверхность для первого блинчика и будем сразу выпекать. Посмотрите, какое тесто получилось. А аромат на кухне, как будто булочки уже пекутся. А теперь самое важное. Половником берем нужное количество теста и выливаем на центр сковородки, не трогая и не переворачивая ее. Смотрите, тесто сейчас само равномерно распределится и начнется магия. Вот именно сейчас будут образовываться те самые волшебные дырочки, благодаря которым этот десерт будет просто фантастическим. Огонь должен быть небольшой, так как печем мы блины только с одной стороны. Переворачивать их не нужно. Если тесто у вас будет густое, блинчики не будут активно пузыриться. Эти блинчики получаются бледными, поэтому долго их жарить тоже не нужно. Как только тесто сверху схватится и не будет влажным, можно смело снимать. С обратной стороны они тоже должны быть светлыми, не сильно поджаренными. Именно поэтому огонь мы делаем небольшой, чтобы они хорошо пропеклись. Снимаем аккуратно лопаткой и выкладываем веером на тарелки. Именно так их подают в Марокко. Жарятся они очень быстро, один за другим. Поэтому лучше всего печь их непосредственно перед подачей на стол. Но благодаря манке они хорошо лежат и долго не черствеют. Если вы захотите, например, оставить их на следующий день или пойти с ними в гости. Пока наши блины пекутся, давайте сделаем соус, благодаря которому эти блинчики становятся просто фантастически вкусными. В небольшую пиалу или емкость выливаем растопленное сливочное масло и добавляем пару столовых ложек меда. Теперь будем все хорошенько размешивать до однородной консистенции, пока масло теплое. Можно, конечно, соединить мед с маслом и растопить на водяной бане вместе, но так будет правильнее, и мед не будет терять своих полезных свойств при нагревании. Вот такой вот консистенции должен получиться наш соус. Он густоват, но невероятно вкусный. Еще пара блинчиков и можно приглашать всех к столу.
посмотрите, какая красота у нас получилась. Нежные, воздушные, очень мягенькие, чем-то напоминают соты. Смотрите, какое тесто, а аромат просто бешеный. В отдельную пиалу налейте соус или мед, макните блинчик и наслаждайтесь невероятным вкусом восточных сладостей. А когда поливаешь их сверху просто медом, каждая дырочка наполняется, блинчики пропитываются медом и все. Слова здесь уже просто не нужны. Ну а чтобы окончательно добить себя и гостей, полейте блины соусом, который мы приготовили. И уже забыть этот вкус вы точно не сможете. В любом случае, что бы вы ни выбрали, эти блинчики получаются невероятно вкусными, ароматными, нежными и очень сочными. Кстати, их можно подавать и с чем-нибудь солененьким, так как сами по себе они абсолютно нейтральные. Но это уже совсем другая история. А третий рецепт я предлагаю сделать без яиц, масла и молока. И это будет бомба как вкусно. Для начала подготовим мак. В емкость с маком выливаем горячую воду и оставляем его минут на 5-7, пока будем готовить все остальные ингредиенты. Берем 2 апельсина и снимаем ножом кожицу. Нам нужна будет цедра. Если любите насыщенный вкус и аромат цитрусовых, рекомендую использовать цедру из 2 апельсин. Если нет, тогда возьмите 1. Теперь цедру хорошенько измельчаем ножом. Она должна получиться небольшими кусочками, тогда в тесте это будет очень вкусно и очень ароматно. Теперь сделаем сок из тех же 2 апельсин. У нас должно получиться 250 мл сока. Если выходит меньше, просто добавьте воды. Сок нужно процедить через мелкое сито, чтобы убрать всю мякоть. Тогда тесто будет очень рыхлое и хорошо поднимется. С мака сливаем воду, он хорошо увеличился в объеме, набух, и теперь добавляем сюда сахар, хорошенько все размешивая. Растираем мак ступкой буквально секунд 10-15, чтобы получилась вот такая вот кашица. Мак трут для того, чтобы он пустил сок, тогда маковые зернышки становятся ароматнее и вкуснее. Теперь берем большую емкость, высыпаем муку, манку, кукурузный крахмал, соду и ванильный сахар. Сюда же отправляем измельченную цедру от 2 апельсин. Все хорошенько ложкой перемешиваем, чтобы все ингредиенты смешались между собой и масса стала однородной. Выливаем теперь сюда мак и тщательно перемешиваем, растирая вот в такую вот крошку. Аромат уже просто бешеный. И все делается очень быстро и несложно. А вкусно будет! В емкость с крошкой выливаем апельсиновый сок и растительное масло без запаха. Все хорошенько перемешиваем до однородности. Должна получиться вот такая вот жидковатая масса. Оставьте тесто постоять минут 10. Так манка набухнет и пирог получится нежнее. Тесто готово, когда при перемешивании ложкой остается от нее видимый след. Значит, вы все сделали правильно. Берем теперь емкость для выпекания. Дно я застелила пергаментом, а бока смажу растительным маслом. И сверху немного присыплю манной крупой. Выливаем теперь тесто в форму и аккуратно разравниваем его. Можно немного постучать формой об стол, чтобы вышел лишний воздух и тесто равномерно распределилось. Отправляем в разогретую до 180 градусов духовку на 50 минут. Достаем и готовность проверяем деревянной палочкой. Она должна быть полностью сухой. Но старайтесь не передержать его, чтобы он не был сильно сухим. Убираем борта формы и даем немного остыть. Сверху можно пропитать апельсиновым сиропом, просто смочив кисточку и смазав обильно весь верх пирога. Но это не обязательно, хотя, как по мне, так намного вкуснее. Получается настоящий торт, а не пирог. Теперь осталось переложить на сервировочное блюдо, красиво порезать порционно. Режется, кстати, он очень легко и совершенно ничего не крошится. Вы только посмотрите, какой он высокий, пышный и красивый получился. А бесподобный аромат сложно передать словами. Это нужно попробовать. Сверху можно присыпать сахарной пудрой для красоты, а можно оставить и так. Мягенький, пикантный и главное, что абсолютно без яиц, молока и сливочного масла. Но при этом выпечка получается просто замечательной. Продукты для приготовления понадобятся самые обычные, за исключением, конечно же, апельсина. Несмотря на то, что пирог у нас постный, он получается невероятно вкусным, воздушным и очень нежным. Обязательно попробуйте приготовить. Кстати, а какой рецепт вам понравился больше всего? Жду ваши ответы в комментариях. Всем приятного аппетита и до новых рецептов. Пока-пока!